Утром 9 мая в Одинцово состоялось торжественное шествие и возложение цветов к вечному огню. Позже прошла эстафета школьников. Кульминацией Дня Победы стал салют. Сотни одинцовцев собрались вечером 9 мая на Центральной площади города. Была организована праздничная торговля. В то время, пока взрослые пробовали вкусный шашлык, дети с радостью резвились на аттракционах и примеряли забавные маски. Собравшимся была представлена концертная программа, где прозвучали как старые добрые песни военных лет, так и современные хиты. Впервые за все время организации фейерверков в Одинцово берега Баранки были ограждены. Это сделали с целью безопасности граждан. Перед тем, как были даны первые залпы салюта, на сцену вышел Александр Гладышев. Глава Одинцовского района поздравил собравшихся с 67-й годовщиной победы в Великой Отечественной войне. Салют продолжался около четверти часа.